For the girl I love. Київська команда об'єдналася і зробила одну маленьку, але дуже добру справу. Ось звідки на схилах Дніпра нові клумби квітів, які нагадуватимуть киянам про майданць. Майдан! Нам з тобою хочеться Хочется хорошего. Мы хотим потратить миллион на возрождение зеленых театров в Киеве. Конечно, нужны для души. Когда-то наши дедушки и бабушки приходили и самостоятельно танцевали вальсы с возможными полечками. Был в парке один в детстве, как будто ходили, а сейчас он заброшен. Мы тогда ходили с удовольствием, так как там начиналась наша молодость надо возрождать. Нужны зеленые театры. Ну как почему? Это лицо города, культура. Отдых населения тоже нужен, чтобы народ мог посидеть, расслабиться, посмотреть. Потому что негде время проводить, все сидят по квартирам. Было бы для Киева ну просто спасение. Красоту придаст городу и более приятнее будет находиться в нем. Одна из визитных карточек бывшего Киева, старого. Думаю, это бы поднимало хорошо дух нации. Это будет доступное место, где киевляне и гости столицы могут бесплатно отдохнуть, получить удовольствие, вечером прогуляться, послушать музыку. Милая Валечка, я тебя очень-очень-очень люблю. Я сейчас расплачусь от счастья. Прихожу на танцплощадку, ну, встал в стороночке, в уголочке, смотрю, напротив женщина. Когда мы станцевали с ней один из танцев, но ну, оказалось настолько легко. Потанцевали, он мне понравился, стройный, красивый. В танцах мы друг друга нашли и с танцами живем по сей день. Переслушав килограммы музыки, я не понимаю, что я хочу увидеть и как. Я пришел к своим друзьям. Я говорю, мне нужна украинская песня, такая, чтобы я понимал, что она вот вот украинская душа такая, украинская плач. Он мне показывает Чарину скрипку. Я говорю, кто поет оригинал? Нина Матвиенко. Все, я пришел домой, я переслушал все ее альбомы. А я теперь фанат Нины Матвиенко. Мы выделяем в номере, выделяем именно украинскую культуру. Это говорит про богатство наше национальное. Змагается молодь. И она же идет туда, это же добровольно. Вы понимаете, в чем краса всего и богатства? Самое, Алене, я очень желаю, чтобы Цей проект був найкращий з усіх міст. Я рада, якщо ми виграємо. Та, да, виграємо, побачите. Біло-криво.